«Хватит! Ты пытаешься меня обмануть? Как ты вообще можешь быть таким ужасным? В таком случае у меня нет выбора». «Ты позволишь мне уйти? Эй, ты не так уж и плох. Увидимся никогда». «Нет! Мы отказываемся от сценария и переходим к грандиозному заключению». «Ты был всего лишь заноза в моем боку с первого дня. Но я фанточу великий, я не буду пути превзойдены. Добро пожаловать в захватывающий театр фанточо Паунде. Пожалуйста, извините за мой тренд-жаргон, когда я говорю, ты падаешь. С меня хватит тебя. Итак, пришло время стать марионеткой на веревочке. С меня хватит тебя. О, танцу, моя маленькая кукольная игрушка. Ха-ха-ха! Эй, верни сюда! Получи это! Ай! Ха-ха-ха, скучал по мне! Один шаг, два шага, три шага, четыре! Сейчас! Аудитория жаждет веселья! Пора бежать! Потому что теперь ваша развязка началась! Это значит, что и закончил. Мы оба могли быть морскими пиратами и тепатической лоду. И сыграли для меня свою роль. Швабры в изобилии, отдрай свою каюту. Осторожно, друг, акулы выглядят отвратительно. С меня хватит тебя. Итак, пришло время стать марионеткой на веревочке. С меня хватит тебя. О, танцу, моя маленькая кукольная игрушка. Ха-ха-ха-ха! Эй, верни сюда! Ой, борода Ромео! Ай! Ах, шляпка Шекспира! Из любви к Гамлету! Битва. Не как другие. Лучше пошевелься, потому что не один. По крайней мере, вы увидите поражение в эпическом стиле. Аудитория готова, каждая атака точно вовремя. Видеть вас припятёнными этого стоит. Зачем останавливаться? Давай, Сильва, медведя! Что случилось, моя маленькая дорогая? Чё ты не улыбаешься? Финальный акт несомненно станет театральным поворотом сюжета. Хочешь попробовать? Тебе лучше быть тактичным. Связаться фанточа никогда не разумно. С меня хватит тебя. Итак, пришло время стать марионеткой на веревочке. С меня хватит тебя. О, танцу, моя маленькая кукольная игрушка. Я здесь с тобой. Итак, почему бы наконец правде в глаза не посмотреть? Твоя судьба решена. Все, что ты делаешь, это то, что я говорю, начиная с момента. Ты будешь моей марионеткой, научись любить это. Каждое слово, которое я скажу, вы будете жаждать. Попрощаться с моим прежним я, потому что с меня хватит тебя.